привет! С вами маленький Поварен. Это канал Егора Якаева. Боже, на сегодня мы будем готовить. Что мы будем готовить? Мы будем готовить чипсы. Так, что нам понадобится? Нам понадобится 3 картошины, потому что на первые одну нам не хватило. Так, а где ты будешь делать? Я буду делать вот на этом поле. Нет, а в чем ты будешь ее жарить? Жарить я буду на этой так что давай. Сначала нам надо очистить от корешков. Корешки маленькие. Вот. Так, вот эти вот 3 картошины у меня их. И нам нужна для этого такая тарелка. Видно? Все-таки рядом, да. Видно. Ничего это. Помою сначала. Сначала надо помыть, чтобы смягчилось и было легче. Оп, все. Надо просто их намочить. Включи холодный. Потом весь стол протрешь. Давайте вот. Так. Вот. Пока можешь снять что-нибудь другое. Я же нет своего канала. Слава богу. Будь здорова. Пойми. Вот. Это первые картошины. Давай, отрежь все пальцы.